Так, посмотрю телек сейчас. Что тут? Так, и... Так, включаем. Всем здравствуйте. Сегодня у нас появился новый киллер. И он очень опасен. Он может выламывать двери и убивать людей. Логично. Он обычно двигается всякими рывками. Но иногда он обычно идет. Вот. Может выломать дверь от бункера, который в 5 раз почти обычный. Так что будьте осторожны, не выходите на улицу и старайтесь защитить себя. Вот. Ну, а еще постарайтесь как-нибудь закрыть свою дверь всякими диванами, там, холодильниками, чтобы он вообще не подобрался. Так, Санек, вырубай камень. Ой! Чё? Это все ложь. В Вейленде не было никаких киллеров. Так. Блин, а даст только один канал. Ладно. Ой, что-то. Не поплохи. Что ты такое? Отойди от меня. Так, ребят, вы слышали про нового киллера? Да. И как нам от него сбежать? Я надеюсь, что что-то до нас не доберется. Ребят, давайте спрячемся. Отличная идея. Ладно, я сейчас спрячусь. Вот сюда. Наверное, меня здесь не найдет, потому что мать такая странная, потому что там ничего не видно. Окей, я тоже спрячусь. Так, сейчас залезу сюда. Вот тут он должен меня не заметить, потому что в углу под столом этот такой стол, ничего тоже не видно. Он прям такой низкий опускается, поэтому он меня не заметит тут. А еще я стулом накроюсь. Так, я тоже спрячусь под кухонным столом. Но тут, наверное, меня найдет, потому что он не такой, как там. Но все же шансы выжить больше. Блин, а мне где спрятаться? Простите.
Здесь. Больше никого нету. Что тут компьютер стоит? Кажется, или что там? Ну блин, этот стол такой опущенный, я ничего не вижу там. Тут какую-то красную штуку. Ладно, проигнорю это. Но заложу сюда 3 бомбы. Ух, летаю. Надо быстрее идти домой, потому что этот киллер может стоять прямо сзади меня. Ладно, сейчас побегу домой. Еще один. Отлично. Я еще жив, надо домой ползти. Надо ползти домой. У меня ноги сломаны и руки тоже. Поэтому мне придется только вот так вот одной рукой. Очень неудобно. Так, мы победим этого киллера. Да. Ха. О, что ты делаешь? Сейчас. На тебе, получай. Получай. На тебе. Блин, че пофиг. Ну да, да, типа моя. Ну привет. На тебе, получай, киллер дурацкий, получай. Сдаешься? Тебя пора в тюрьму отвезти. За такое. Ты убил около 1000 людей в Айленде. Ты заслуживаешь этого. Заслуживаешь уничтожения. Вот сейчас я тебя убью этой палочкой. И как она там называется? На тебе. Усмирение, по-моему. На тебе, получай. Сейчас я как кину. На тебе. Наконец-то это кончилось. Киллер убит. Блин, я себя... Ё-моё. Животе. Я тоже. Кровь кончается. Блин.